Всем привет, с вами Ака Мазапака, и мы начинаем прохождение карты Майнкрафт Fallout Dead State. Если не ошибаюсь, это означает мертвая остановка. Ну вот. Так, и первое правило. Так, не берите с собой эту кровать. Респан находится здесь. Только одни нубы берут эту кровать. У меня вопрос, именно эту кровать? Ну, наверное. Так. И я, пожалуйста, проверю. Так. Я проверю. Конечно, я забыл включить монстров. Так, и играть мы будем на изи, то есть на легком уровне сложности. Но потому что на остальных уровнях сложности я буду не то чтобы играть, я буду просто умирать. Так, и соберем с вами дерево. Нужно де делать это все побыстрее, поскольку быстрее сделаем, быстрее успеем, меньше монстров у нас спавнится. Так, соберем, пожалуй, шерсть. Так, где уже он? Так, возьмем один пакет. Так, шерсть поставим сюда. Это сделал предел доски, а просто сделаю крафтинг вот тейбл. Так. Я, пожалуй, сделаю по поменьше звуки, иначе вам, наверное, меня вообще слышно не будет. Так. Так. Темно, как у негра в одном месте. Не буду хоть телефон. Так. И, пожалуй, сразу сделаю кирку. Нет. Объясню. Я уже немного знаком с этой картой, и поэтому я знаю, куда мы пойдем. Так. Заберем свой крафтинг Так. Быстро проверим эту комнату. В этой комнате у нас свининка, сундук. С них мы брать не будем. Сразу пойдем сюда. Сразу поставим, закроем двери. Тут нехороший сейчас я не слышу. Так. Соберем берем. Здесь соберем дерево. И здесь соберем доску. Он не народ, народ. Так, можно, например, убирать доски. И я сейчас я, пожалуй, сделаю меч себе. Почему я хотел первым делом сделать меч? Ну, меч конечно, зря сделал. Ну, на всякий случай. Так. Теперь я возьму сюда. И внимательно смотреть место. Так, вот я иду. Вот видите, внизу стоит спам. И много зомби. Там есть проход в одну очень интересную комнату. Так, сразу приготовим. Чем мы будем все это делать одноразово? Я, я пропал. Не понимаю, что здесь у у у Ууу! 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 Я пропал, я дурак. Надо было здесь попасть. Ой, блин, но я тут вас. Так, здесь вы видите, у нас есть сундуки. Что в этих сундуках? В этих сундуках находится инструменты. Мы возьмем с собой две каменные лопаты. Так, здесь у нас что? Здесь у нас мечи. Так, это вот положим, это а уже не нужно. Так. Сразу возьмем камень, здесь что-то ничего нету. Так. Здесь камень топор. В одной штуке почему-то количество одной штуки. Мы положим мы не так. Ой, здесь мотык много. Так, деревянных тоже возьмем. Не деревянные, а одну камень. Так. И гибки. Так. Не знаю, может. Но я, пожалуй, ставлю деревянный кит. Мало что Так, все положим. Так, вот сюда. Сюда. Поедим. Чем есть как говорится, голод не дядя. И здесь у нас есть кожаный шлем, который мы возьмем и, соответственно, на на себя. На свою красную луну. У меня на красную. Так, и здесь мы возьмем пару пакетов. Я думаю, владелец этого убежища не будет крот. Если я парочку-то Так, я там взял, все. Ничего не оставил. Так. Надо вот эти отсюда убрать. Чтобы дорогу себе нет. так, так, а вот Ну вот и себе. Уменьшаю я вас всех, мешаю, ребят. Ну вы попали, ну вы попали. Без обид, без обид, без обид. Я не хотела никого обидеть. Так, ну с остальным ничего, мне, конечно, повезло, повезло. я пожалуй, соберу обратненько. Так, и здесь мы видим несколько ковров удаляю, двери ведут наверх. То есть вот туда. А вот если я на дверь ведет комнату с индюшком. Вот здесь закрою дверь. С пустым Так. Здесь у нас такая резиденция, что но я туда пока не пойду. Так, это тоже наверх. Так, и что? Протинтейбл. Так, мы не будем брать, зачем на второй. Бирь покушаем. Так, отходим. Отходим. От нас не все беременные Так. Да. Мне кажется, что дырые, как слишком громко. Слышно вот, ли давай. да. Я, да. я, ну, ты... я, да. я походу, считаю. В этом пальце проявляется специальный блокнот. И в блокнот... Так, там нему можно было ориентироваться э -э, и выполнять различные квесты. Так, посмотрим, что в сундуке. В сундуке у нас бумага. Бумага нам понадобится. И я думаю, даже тут сильно так. Факел, я не знаю. Но, но, ну, наверное, ставим. Факел, где это было бы не экономно. меч. Пойдем на разборки. Так, там их товарищи ждут, товарищи. Так, мы пройдем здесь. Э, потом здесь пройдем. Здесь все разрушим. О э, э, Ну там и тут ну, Не ожидал. Не ожидал. Так, ребят. Э, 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 так. Что я сделаю? Возьму, что блин дверь чтобы при случае открывать и закрывать. А вот эту металлическую скреблю. Так, здесь что я сделаю? Здесь я поставлю камеру, Чтобы отсюда никто не вышел. Так. И, пожалуй, я разрушу эту дверь. не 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 не, -не. я еще не, не разрушу. Поскольку мне нужно поставить на панели эту дверь. Все нужно делать оперативно и продуманно. Уйди, уйди, взорвайся, взорвайся, нет, зря ты взорвался, зря, ой, ну я и ну зачем я его взорвал, и кто мне это уродим, еще один, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, восьмой, сколько их там? стреляй. Убью. Так, оперативно жуем. Жуем, жуем, жуем. Жуем, жуем, жуем. Так. Можно дерево, деревом заложить. Да ё, еще один Зебил! зеленый. Ненавижу вас. Ну, все, уроды, блин. Ненавижу. Да, здесь я вполне разрушен. Это замечательно. Так. И сейчас нам предстоит самое сложное. Одно из достижений, ну я, если честно, не помню. Состоит в том, чтобы включить свет в этом кубе. Видите вот эти лампы? Вот там есть комната. Это система светообеспечения, скажем так. И поэтому и это мы будем включать в часть, поскольку это очень трудоемко и кропотливая работа. Вы видите за стенкой несколько крайне нежелательных элементов здешнего убийства. И поэтому спасибо за просмотр. Спасибо всем, кто смотрел меня. Всем пока.